В открытое окно старого дома залетела синяя птица. Села на спинку кресла. В комнате было тихо. Тишину нарушила хозяйка. «Смотри, она меня нашла», – прошептала женщина, обращаясь к полке, на которой стояло две фотографии. «Я знала, что ты передашь весточку». Бледная рука потянулась к птице. Внезапно зазвонил телефон. Птица взлетела, села на подоконник. «Нет, нет, нет», – шептала женщина, а телефон надрывался скрипучим звоном. «Не улетай, пожалуйста, не улетай». Птица посмотрела на женщину. «Останься, ты же знаешь, как мне одиноко». Синяя птица вылетела в окно. Женщина вздохнула, подошла к неперестающему звонить телефону. «Алло», — грустно произнесла она, но гудки разбавили печалью очередной одинокий вечер. Проснувшись утром, женщина нашла в сарае кормушку для птиц, которую смастерил ее муж. Положив в нее хлебных крошек, вывесила рядом с окном и стала ждать. Прошел день. Женщина продолжала сидеть и смотреть в окно, вспоминая, как ее муж и сын были живы, и как она была счастлива. Неожиданно появилась синяя птица. Сев на кормушку, начала петь. Господи, она вернулась. Пение перебил телефон. Женщина посмотрела на птицу и дрожащим голосом прошептала: «Я не подойду». Синяя птица замолчала и, улетев в комнату, села на телефон, что-то прокричав. «Ты хочешь, чтобы я взяла трубку?» Женщина подошла к телефону. «Алло?» Птица смотрела на женщину. «Мама?» – послышался родной голос сына. Женщина замерла. Слеза скатилась по бледной щеке. «Алло, мама, у нас все хорошо. Папа передает тебе привет. Мы достроим дом и ждем тебя к себе». «Хорошо», – прошептала женщина, присев в кресло, заплакала. На следующее утро она надела красивое платье, убралась в комнате, села в кресло и уснула. Она слышала пение синей птицы, но сон был так сладок, что она решила не просыпаться. «Доброе утро, мама», – прошептал сын и поцеловал ее в щеку. «Пойдем, мне нужно тебе все здесь показать. Папа приготовил завтрак».